Доброго времени суток, дорогие друзья! Мы продолжаем рубрику Государственного музея изобразительных искусств «Наши книжные находки». И сегодня мне хотелось бы представить книгу «Портрет неизвестного», написанную Борисом Умаровичем Льяновым и Николаем Шабановичем Шабаньянцем. Но прежде чем приступить к обзору книги, мне бы хотелось сказать несколько слов об ее авторах. Борис Умарович Льянов был журналистом. Он родился в городе Грозном, закончил Грозненскую среднюю школу номер 1 на золотую медаль. Затем поступил в Московский государственный университет имени Михаила Ломоносова на факультет журналистики, который успешно окончил и занимался профессиональной деятельностью журналиста. Он сотрудничал с журналом «Советская милиция». К сожалению, больше никаких сведений об этом, несомненно, талантливом журналисте у нас нет. И он жил и умер в городе Москве. Второй автор книги, Николай Шабанович Шабаньянц, родился в 1916 году в городе Грозном. Он закончил Грозненский нефтяной техникум, затем поступил в индустриальный институт в городе Баку, где и застала его Великая Отечественная война. В 1942 году Николай Шабанович ушел на фронт и до конца войны воевал на различных фронтах Отечественной войны. Он был награжден орденом Красной Звезды и орденом Отечественной войны второй степени, а также медалями за оборону Сталинграда и за победу над фашистской Германией. В 60-х, 70-х годах Николай Шабанович преподавал в нефтяном институте, был заведующим кафедры, был доцентом. И в 70-х годах он защитил кандидатскую диссертацию, стал кандидатом искусствоведения. Он был автором целого ряда научных статей и книг о жизни и творчестве Петра Захарова. В книге «Портрет неизвестного» рассказывается о жизни и творчестве видного художника-портретиста первой половины XIX века, выходца из чеченцев Петре Захарове. Во время Кавказской войны Петр Захаров был найден в разоренном войной чеченском селении Даде-Юрт и был отдан на выхаживание русскому солдату Захару Недоносову. И в честь этого солдата ему была дана фамилия Захаров. Затем он был взят на воспитание известным генералом Петром Ермоловым. Он был взят в его семью и воспитывался, ему было дано очень хорошее образование. И, заметив его незаурядные способности к рисованию, было решено, что он будет обучаться в Императорской академии художеств в городе Санкт-Петербурге. Он успешно окончил Академию художеств, занимался живописной деятельностью. Он создал целую галерею своих современников и выдающихся людей культуры первой половины XIX века. Им был создан портрет Михаила Юрьевича Лермонтова. И по преданию считается, что этот портрет был заказан бабушкой поэта и что поэт сам позировал ему. Еще есть мнение о том, что прототипом главного героя поэмы Лермонтова «Мцири» является Петр Захаров. Он прожил недолгую жизнь, ему было всего 30 лет, когда он умер от чехотки, это был 1846 год. Но остались его работы. Долгое время Чечено-Ингушский музей изобразительных искусств носил имя Петра Захарова. В одном из залов этого музея была постоянная экспозиция, состоящая из его картин. Среди них были две работы, написанные его кистью, остальные работы были мастерски выполненные копии с картин художника. В юности мне посчастливилось работать в этом музее. Я помню, какой живой интерес вызывала эта экспозиция у зрителей. В этом же музее работала и Хава Магомедовна Акиева, наш коллега, искусствовед Музея изобразительных искусств Республики Ингушетия. В то время она работала главным хранителем Чечено-Ингушского музея имени Петра Захарова. Во время военных действий в городе Грозном экспозиция, состоящая из картин Петра Захарова, сильно пострадала, какие-то работы были уничтожены, а то, что удалось сохранить, в настоящее время хранится
в Всероссийском художественном научно-реставрационном центре имени Игоря Грабаря. В Чечено-Ингушском музее изобразительных искусств имени Петра Захарова также хранились сотни работ ингушских художников и мастеров, которые бесследно исчезли и были уничтожены во время боевых действий в городе Грозном. И возвращаясь к книге, мне бы хотелось порекомендовать ее особенно ученикам художественных училищ и художественных школ, как дополнительный источник информации к изучению истории русского изобразительного искусства первой половины XIX века. Эта книга написана на очень высоком художественном и литературном уровне, и главная ее особенность в том, что сюжет этой книги основан на документальных свидетельствах о жизни и творчестве Петра Захарова. Дорогие друзья, на сегодня я завершаю наш книжный обзор. До новых книжных находок. Всего вам доброго!